Привет, друзья! С вами Антон, канал «Альтернативный образ жизни» и один из моих лучших друзей, Камин, фигурант нескольких уже видео. Ну, в общем, вы его могли заметить между строк. Расскажу сначала небольшую предысторию, а потом перейду к сути. Я влюбился в эту квартиру именно из-за камина. Здесь антиквариатные изразцы, которым больше 100 лет. Когда я увидел фотографии этого камина при поиске квартиры, я подумал, что эта квартира для меня. Ну и, собственно говоря, я здесь живу уже 1,5 года. До этого я жил в нормальной квартире, в спальном районе. И я понял, что я там свихнусь, если я не перееду куда-то в другое место. Поэтому мы продали квартиру там и переехали в другой район с печным отоплением. То есть отопление было только от камина. И оно и сейчас, в принципе, остается только от камина, но с очень интересной модификацией, о которой я как раз расскажу в этом видео. Значит, когда мы сюда приехали и начали топить камин, я понял, что этого тепла хоть и достаточно, но оно распространяется по квартире неравномерно, и нужно эту ситуацию исправлять. К тому же я хотел, чтобы в ванной вода нагревалась тоже от камина. Поэтому был разработан проект, который мне помог реализовать мой друг. Мы работали над этим проектом полгода. И сейчас я вам все покажу и расскажу. Сразу предупреждаю, что у меня все находится еще в стадии, то есть стадия отделки финальной не начиналась. Это еще стадия как бы только-только законченного проекта, да, но без финальной отделки. Поэтому не удивляйтесь, что у меня сейчас поломаны стены и так далее. Это все нормализуется, я потом сниму видео, когда это все будет сделано. Значит, начнем с камина. Это камин польской компании с встроенным котлом внутри. То есть, когда я сейчас топлю камин, у меня нагревается вода. По всему периметру квартиры проложены вот такие медные трубы, которые нагревают тоже дополнительно воздух. Это идет подача, а это возвратка. То есть это идет из камина, а это в камин. Они тоже нагреваются, и поэтому квартира помимо батарей топится также этими трубками. Нам повезло, и за камином оказалось много места, куда мы поставили расширительный бачок. В камин также можно дополнительно вставить датчик для терморегулятора, что будет сделано на этой неделе. Здесь также есть шибер, который нам пришлось немного модифицировать, потому что не хватало места, мы его отпилили, и он будет с этой стороны. Пока что это вот временное решение. Вот, на этой неделе тоже доделаем. Здесь также находится клапан аварийного сброса давления, то есть если камин закипит, то здесь будет слив. Слив пойдет вниз, а там у меня мраморные плиты, поэтому ничего страшного не случится. На камин надета труба из нержавеющей стали. Я ее промазал. Она выходит в комнату и идет в трубу здесь. Опять же таки, не смотрите на эти обои, здесь будет встроенный шкаф. Труба будет дополнительно изолироваться, зашиваться гипсокартоном. Также будет вся эта стена заделываться, и здесь будет инспекционная дверь, чтобы обслуживать. Дальше здесь у нас два термометра. Это на подачу, это на возвратку. То есть они должны отличаться и не доходить до 80 градусов, потому что тогда может котел кипеть. Но в принципе 50 градусов хватает за глаза. Здесь у нас насос с включением. Все это будет, конечно,
опять же таки, прибиваться к стене, пока так. Здесь много режимов. Тут показано 3, да, но их на самом деле больше. То есть тут можно включать половину от одного, 2,5, 1,5 и так далее. Перед насосом обязательно ставится специальный фильтр. Это фильтр, там такая внутри как бы сеточка, которую надо раз в год отвинчивать здесь и промывать. Вот здесь у нас находятся краны выключения, то есть блокировки воды с этой стороны и с этой стороны от насоса, для того, чтобы можно было насос обслуживать и снять, не прибегая к развинчиванию полностью системы и не прибегая к сливу системы. То есть изолируется вода здесь, изолируется здесь, снимается, обслуживается. Тут немного воды только вытекает и все. Ставится на место, опять включается, все. Система дальше замкнута и снова работает, то есть не надо полностью ее сливать. Также здесь есть выключение системы. Перед расширительным бачком выключение, чтобы его тоже можно было снять. Наверху сброс давления. Вот этот клапан — это сброс давления. И также этот клапан есть на каждой батарее. Ну и также это прочистка системы от воздуха, то есть это сброс давления и воздуха. То есть если воздух в системе застревает, он либо сбрасывается здесь, либо у каждой батареи, либо в ванной. Далее у каждой стены находятся батареи с нижним подключением, потому что я не хотел портить эстетический вид. Поэтому мы выбрали нижнее подключение. Они стоят дороже, но зато нету труб здесь. У нас не будет термоголовок, нам они не нужны. То есть камин топится на 50 градусов, и этого вполне хватает, чтобы батареи были горячие, но без перебора. То есть я могу контролировать температуру, я уже навострился, просто путем подачи определенного количества дров. Мне очень нравится подключение на кухне, такое стимпанковское. Вот специально показываю. Кстати, на кухне также есть подогрев полов, и в ванной тоже. И бойлер на 80 литров в ванной комнате. Комбинированный, то есть он может от электричества нагреваться и может от камина. То есть вот так вот идут трубы в стену, там проходит под кухней, ну и выходит на периметр комнат. Здесь очень интересно мы решили проблему с дополнительной трубой. В принципе, чтобы запитывать систему, нужна труба, которая будет подключена сюда и сюда. Но мы решили ее не делать, чтобы не было дополнительных труб. И просто, чтобы запитать систему, нужно будет этот шланг подключить один раз там в год и запитать систему. Может быть, даже меньше. Ее не часто нужно запитывать. Ну и наверху манометр, который показывает давление в системе. Эстетический вид ванны особо это не портит. То есть вот я захожу в ванну, видны только вот эти две трубки. Мне нравится медь, поэтому, в принципе, ничего такого страшного. Это все заметно вот только с этого угла. Это когда близко к стенке прислонишься. Но мне это вообще не мешает. Теоретически есть возможность вывести сюда еще одну батарею, чтобы там сушить полотенца. Я об этом подумаю в будущем. Таким образом, я экономлю огромное количество денежных средств по моим подсчетам. Вся система окупится у меня за 4 года. Могу привести подсчеты, если интересно. Вся система стоила мне 1500 евро. Отопление у нас на квартиру моей площади примерно по городу в среднем где-то 80-90 евро в отопительный сезон. Отопительный сезон у нас 5 месяцев. Ну, посчитайте, 80 евро на 5, это 40-400
400 евро в сезон я экономлю. То есть через буквально 4 года она у меня окупится. Еще не считая электричество. Электричество у нас тоже не дешевое. Я экономлю примерно дополнительно еще 20 евро каждый месяц, потому что бойлер не включен. То есть это 20 евро за отопительный сезон за 6 месяцев, за 5 месяцев вернее. Ну, получается тоже еще одна сотня, то есть 500 евро. Таким образом, если считать и электричество, и отопление, то через 3 года у меня все мои вложения окупятся. Вы, может быть, скажете, что это очень тяжело, и меня многие мои знакомые отговаривали переезжать в место, где только печное отопление. Меня это не остановило, и я очень рад. Атмосфера у камина намного более способствует отдыху и релаксации, чем атмосфера в любой супер-пупер отделанной квартире где-то в центре города. Там не была труба. То есть я такой специфический человек, мне обязательно нужна природа, из моих окон виден лес, мне обязательно нужно чем-то заниматься физически, то есть я выхожу, ношу дрова, колю их, езжу в лес, где их бесплатно, так сказать, получаю эти дровишки. То есть заглядение. За отопление, считайте, я вообще не плачу, потому что я собираю вот опавшие какие-то опавшую древесину, которую распиливаю и везу домой. Это первое. Второе, если считать, сравнивать по дровам, то благодаря вот этой системе отопления экономия где-то в 1,5 раза. То есть я посчитал, мы за вечер прогрева квартиры, бойлера, то есть квартира у нас 23 градуса, 24 вчера была, ну, соответственно, нагревался бойлер хорошо, то есть можно использовать горячую воду. Я тратил в 1,5 раза меньше дров, чем до этого я тратил. То есть одной закладки под камином мне теперь будет хватать на 3 где-то дня. Раньше мне хватало одной закладки на день, максимум день с половиной. Ну вот, такие подсчеты. Надеюсь, что я кого-то смог вдохновить. В принципе, я подробно объяснил все подключение. То есть, просмотрев мой ролик, вы можете сами попробовать сделать. Медные трубы паяются обычной горелкой газовой. Спайка происходит, там тоже ничего сложного нет. К сожалению, я не смогу заснять этот процесс, но думаю, на ютубе этот процесс тоже можно найти. И мой друг как-то тоже сделал сам. Он построил дом и сам сделал там отопление. То есть это вполне реально. Ничего сложного здесь нет. Спасибо, что посмотрели. Если видео понравилось, ставьте лайки. И если вы не подписаны, подписывайтесь на наш канал. Счастливо!